Владимир Сорокин. Метель. Доктор очнулся. Едва он пошевелился, как сильнейший озноб сотряс его тело. Дрожа, он приподнял с глаз малахай. Вокруг было темно и холодно. В темноте Перхуша что-то рубил топором. Луна скрылась за облаками. Доктор зашевелился сильнее, но озноб пробрал его так, что он замычал. Зубы сами заклацали. Ему вдруг стало страшно. Никогда в жизни он не испытывал такой страшный, пронизывающий холод. Он понял, что никогда не выберется из этой проклятой, бесконечной зимней ночи. «Господи, помилуй!» — стал молиться он, клацая зубами так, словно кто-то вставил в них отдельный моторчик фирмы Клацер. Перхуша рубил в темноте. «Господи, оборони и выведи!» — трясся доктор. Стонал я, как от боли. «Ну вот», — послышалось бормотание Перхуши, и рубка кончилась. Покуда доктор дремал, Перхуша нашел в ельнике елочку с кривым стволом, срубил ее, очистил от лап, приволок к самокату и вытесал из нее некое подобие полоза. Он был неказист, даже нелеп, но вполне годился, чтобы доехать до Долгова. Нужно было приколотить его к сложному полозу к сломанному полозу. И даже было чем. Подчиняя полоз на мельничном дворе, Перхуша прихватил 3 гвоздя. Надо было б хоть 4, думал он. Но тут же вслух успокоил себя. И 3 сойдут. Заметив, что доктор завозился и что-то бормочет, Перхуша подошел к нему. «Барин, подсобите мне?» «Господи, господи!» — трясся доктор. «Холодно?» — понял Перхуша. Ему-то после работы холодно не было. «Разведи костер!» — поклятал доктор. «Костер?» — почесал под шапкой Перхуша и плюнул на скрывшуюся луну. «А это верно. Не видать ни черта. И по гвоздю не попаду. Разведи, разведи!» — трясся доктор, как в лихорадке. «Сейчас сделаем!» Прихватив топор, Перхуша пошел в ельник искать сухую елку. Искать пришлось долго. Луна, как назло, не появлялась. Искать пришлось чуть не на ощупь. Сухая елка оказалась больше других. Ее твердый, высохший ствол плохо впускал в себя лезвие топора. Рубил Перхуша долго. Завалив, потащил елку к самокату, но застрял между 2 другими елками. Возился, обрубая в темноте мешающие лапы. Чуть было не саданулся по ноге. Запыхавшийся приволок елку к самокату. Доктор все так же сидел на своем месте, скорчившись с руками в карманах. «Ишь, зазяб доктора совсем», — подумал Перхуша и, переведя дух, стал срубать с елки лапник.